Я не считал даже, там как-то все получалось так, что человек увидал его быстренько, и вот, ну, там... Ну, все равно там больше 20, больше Да не, ну 30. не больше 20, там человек 10 максимум, наверное. Но я точно не знаю. Мгм. Очень много мы помогали, вот как раз таки вот кто спускался оттуда, вот там вот, да. И потом уже, когда нас полиция давай всех отталкивают, и как бы мы свое дело сделали, теперь гуляйте. Мгм. Вот это было самое обидное, что самая нужная помощь, то есть исходила, ну, то есть от нас, от ребят, кто там был, то есть с самого начала, а в итоге получилось так, что мы еще и лишние оказались. Вообще сам местный, с Кемерово, жили долго в Петербурге, там учился именно клоунаде, там самая лучшая в России школа клоунады. Вот. И как-то пристрастился там к уличной клоунаде. А возле Зимней Вишни была самая большая проходимость. То есть народу, там всегда много человек. И как-то, ну, удобное место, я стал там работать, и народу как-то я полюбился, все стали как-то ну, хорошо относиться ко мне. И директор Зимней Вишни, Богданова Юля, вот, она спустилась, ну, и предложила посотрудничать. И как-то, ну, все более-менее неплохо стало начинаться. И сначала я просто интерактивил, потом начал проводить программы, потом начал работать свои спектакли. А как раз-таки вот в этот день тоже пришло очень много народу в Зимнюю Вишню. Плохая погода была, и плюс каникулы, и выходной. Ну, и битком было. А я имел в виду помещение. Где именно? На 4-м этаже это все проходило как раз-таки возле Кручи, где вот возгорание произошло, спектакли проходили там. Мгм. Вот. И за 20 минут до самого возгорания тоже я там работал. Там 2 дня рождения было. Буквально я отработал, и подошли мои ребята, с кем вместе занимаемся клоунадой. Вот, их пошел маленько поругать. Зашли в курилку, где вот бильярд. Мгм. Вот, и сидели там, и начали слышать крики. Я сначала думал, с днем рождения кого-то поздравляют так бурно, а потом понял, что тональность не та поздравлений. Мы выходим и видим, что все в дыму, бежит народ. Кого-то там, кто убежали, мы быстренько их выталкивали. Сначала спустились вниз по лестнице, вот по главной, а потом решил я подняться наверх. То есть я поднялся, там человека 4 было, мужиков. Еще ни полицейских, ни пожарных никого не было. Валил черный дым, то есть вот и из вот этого прохода он не на лестницу, а туда внутрь как-то вот клубилось, как занавес такой черный. Мгм. И потом подошло 2 полицейских, и поднимается вот эта женщина, которая потеряла вот 5 своих детей. Вот. Она поднялась и начала кричать, что она звонит своим детям. Они отвечают на телефон, на громкой связи, все это слышно. Она кричит: спасите моих детей, мы давай кутаться, пробиваемся туда. Но добрались только до ресепшена. Мгм. Все, мы там потерялись, ничего не видно, чернота. И слышно было, как только вот гудит огонь. То есть, ну, ад такой прям, вот как в печке, вот это все вот гудит. Начали подходить пожарные, мы еще несколько раз туда прыгали, но безуспешно. Я начал кричать, чтобы мне дали противогаз. Вот, противогаз мне не дали. Я им говорю, покажите, я вам покажу дорогу. Я начал кричать, куда им идти лучше. Они не послушали, пошли вот, ну, так, прям на огонь. Смотришь на это все, как-то анализируешь и пытаешься помочь. То есть там на тот момент эмоции захлынывали, когда поднялась вот эта женщина и начала выть, кричать. Вот тогда, да, пробило на эмоции, как бы бежали слезы, как-то и обида большая на себя, то, что я не могу пробиться туда, обида потом еще на этих пожарных, которые не дали мне ни противогаза, им пытаешься помочь, они тебя отталкивают, как бы, ну вот так вот. Ну, конечно, их работа, они все сути же тогда до конца не понимали, в этом суть. А И, сейчас что ты чувствуешь? ну, сейчас какая-то опустошенность, то есть здесь незнание, что будет дальше, потому что сейчас траур, сейчас горе большое для города, в принципе, для всех людей. А моя профессия, она направлена, чтобы веселить людей. Сейчас моя профессия пока ну, не актуальна.